тот день зимний лес казался особенно тихим и загадочным. Я бродил в поисках вдохновения, надеясь найти тот самый мотив для этюда, который заставит сердце биться чаще. Но, как это часто бывает, искать долго не пришлось, он нашел меня сам. Через несколько минут я оказался перед огромным костром, который пылал прямо посреди леса. Огонь танцевал, разбрасывая искры, которые терялись в морозном воздухе. Это было настолько неожиданно и красиво, что я не смог пройти мимо. Не раздумывая, я разложил этюдник и принялся за работу. Но с первого мазка стало ясно, что задача не из легких. Я никогда раньше не писал костры, и передать их динамику, игру света и тени оказалось сложнее, чем я предполагал. Цвета никак не хотели подчиняться. А я к своему ужасу обнаружил, что забыл желтую краску. Пришлось импровизировать. Охра и оранжевый я пытался передать тепло и яркость пламени, смешивая их с красным и коричневыми оттенками. Работа шла медленно, и я начал замерзать. Сделав перерыв и подойдя ближе к костру, я протянул ноги к огню, чувствуя, как тепло разливается по телу. Это был момент умиротворения. Тишина леса, потрескивание дров, запах дыма и снега. Я сидел там, греясь, и думал о том, как природа всегда находит способ нас удивить. Если, конечно, мы готовы остановиться и заметить ее красоту. Вернувшись к этюднику, я с новыми силами взялся за кисть. Теперь краски ложились увереннее, и я смог передать то, что чувствовал. Пламя оживало на холсте, а вокруг него, как в жизни, царила зимняя сказка. Когда я закончил, на улице уже начало темнеть. Лес постепенно погружался в сумерки, и я понял, что пора возвращаться домой. Свернув этюдник и бросив последний взгляд на костер, я отправился в обратный путь. На душе было тепло, несмотря на мороз. Этот день подарил мне не только новый этюд, но и напоминание о том, что иногда самые яркие моменты жизни находят нас сами. Стоит быть только открытым к чудесам.